Доброго вечера, я из Одессы. Хочу с вами поделиться одним размышлением. Смотрите, в Библии написано, Иисус стоит у двери и стучит. Что это значит? Он хочет, чтобы мы пустили его в свое сердце. И тогда Бог будет жить в наших сердцах, в наших умах. Почему? Потому что он написано, буду зайду и буду вечерить. Вот. Но что это значит, что он будет жить? Что значит, что мы его впустим? Это значит по-простому, что мы должны просто покаяться в своих грехах и жить по Слову Божьему. Но очень многие люди говорят, да, Бог со мной, но они не каются, они так же и продолжают жить, как и жили, а многие еще и хуже. Там Бога там нету. И хотя они говорят, мы все понимаем, мы все слышим, мы все знаем, на самом деле ничего подобного. Как тогда они не слышали Иисуса, потому что если бы слышали тогда, то не распяли бы вот Христа, во-первых, а во-вторых, сейчас бы на земле не было бы таких, там, допустим, катастроф, войн и туда, и туда, туда. Почему? Потому что если уже тогда, 2000 лет назад, так началось проповедовать Слово Божье, благодаря апостолу Павлу очень много распространилось Божьего Слова по земле. И если бы люди принимали, так как настоящие христиане принимают Божье Слово, вот, и жили бы с ним, то сейчас были бы совсем другие результаты. Поэтому и глаза слепые, и уши глухие, и делают вид, что понимают, а на самом деле полный ноль, даже еще хуже. Поэтому, ребята, те, кто хотят получить спасение, те, кто хотят, чтобы у них Господь жил в сердце, и понимать действительно Слово Божие и истину, подписывайтесь в Телеграм на канал Салтаненко. Пускай вас всех хранит Господь, оставайтесь с Богом. Пишите в личку, в директ. Оставайтесь с Богом.